Здесь. Мгм. Вот здесь поговаривай. Вот здесь, да? Вот здесь. Я буду коваться. Хорошо. Давай. Давай. Открывай. Ой, молодец. Ага. Мама, Это туда бросай. вверх. Это ама, апельсинка, Мгм. конфетка. Ты помнишь, да? Конфетка, апельсинка. Давай, давай. Молодец. А там фаета. Мгм. Ух ты, какая-то новая у нас куколка, да? Ама, апельсинка. Это ты помнишь, да? На, давай, открывай. Не можешь? Давай, мама поможет. Давай, мама, поможем. Мгм. Кафе пукая. Открывается, да? Вот, молодец. Да. Так, у нас подсказка. Что там? А, какая-то морская. Смотри, там рыбки. Там рыбки. Мгм. Так, теперь давай будем пробовать открывать. Так, корона, алмаз. Вот здесь. Нет. Дальше. Вот здесь. Огонь, снежинка. Нет, не подходит. Конфетка, лимон. Нет. Давай сейчас попробуем. Конфетка, лимон. Где лимон? Где лимон? Вот лимон. Давай, нажимай. О, открылась, да? Мгм. Давай, открывай. Давай мы сначала все откроем, да, потом мы откроем. Корона, алмаз. Там патичка. Да, там платьишко. Так, нет. Огонь, снежинка. Мама, тут ты. Мама, сисику. Да, мама смотрит подсказку. Да. Так, не подходит. Мама, Так, мама. листик, Листик. рожица какая-то. Фоточка. Там листик. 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 Давай, нажимай. О, открылась, да? Давай, доставай. Мама. Ничего страшного. Вот. Так, следующее. Это фофочка. Корона. Там фофочка. Там сосочка. Мы сейчас откроем, посмотрим. Так, нет. Огонь, снежинка. Сисика. Огонь, Огонь. Огонь. снежинка. Нет. Конфетка, лимон. Давай искать конфетку. Там кафе фоф. Там Так, нет. папочка. Там фофочка. Мир сердца. Мир сердечко. Вот, нажимай. О, открылась. Доставай. Там, наверное, топы, да? Да. Туфельки. Туфельки. Давай, давай, сними. Вот. Молодец. Теперь откроем куколку, да? Саму. Корона. Мама, ты Алмаз. О, ну-ка. Ну-ка, давай, нажимай на кнопку. Нажимай, нажимай. Открылась новая
вот еще. Давай мы ее в сторону сначала отложим. Давай, ну-ка, доставай. Сейчас будем вскрывать, да? Да, сейчас будем. Ой, Мгм. Нет, подожди, мы сначала откроем все. Давай, на, вскрывай. Ой, что это? очки. Это Фото. очки желтые. Смотри, какие очки желтые. Модные, да, какие? Мгм. Давай вот это откроем. Ну-ка, давай. Сама. Мгм. Что там? Топики. Топики. Желтые, да? Золотистые. Смотри, какие модные. Они на платформе, на высоком каблуке. Ничего себе. Давай, открывай. Там, наверное, что-то маленькое. А вот здесь, смотри, что это? Что это? Это какое-то колечко. И вот еще одно колечко. Я не знаю, что это. Мы сейчас посмотрим. Ну-ка, давай еще открывать. Скрывай. Ой, и это колечки. Это, наверное, сережки в ушке. Ну-ка. Это, наверное, само платьишко. Давай, открывай. Что там? Платьишко, ну-ка, показывай. О, какой-то комбинезон, смотри, какой классный. Да? Да. Давай я сейчас сниму. Вот, смотри. Ну-ка, и соска, давай. Бутылочка, вернее. Давай. Ну-ка. Какого? Тоже золотого цвета. Она вся такая в золоте. Теперь Давай куколку открывать. Посмотрим. Ой, сняла нечаянно, да? Ты смотри, какие у нее хвостики. Ничего себе. Оп. У нее рыбий хвост. Ну-ка, давай дальше. Снимай. Раздевай ее. Раздевай. Молодец. Интересный костюм какой у нее. Да? Ну, давай оденем на нее костюм. Ничего себе! Это костюм-комбинезон. Давай ей сережки оденем. Хорошо, давай ей сережки оденем. Это вот эти, наверное, вытаскиваются колечки. Нет, что-то они не вытаскиваются. Ну-ка, давай ей оденем туфельки. Ничего себе, какая модная, да? Смотри. Давай ей фофочку оденем. А это что? Это фофочки. Это, наверное, браслет? Или что это? Давай ей фофочку оденем. Сосочку? Или это сережки? Я не понимаю, что это. А давай мы посмотрим на картинку. Вот она! Точно, это браслетики. Это браслетики у нее, да? Да. На ручке. Мама, а ты забила вот это. Она открывается. И сюда браслетик. Что теперь? Вот, смотри, какая. Ничего себе. Бутылочку даешь ей?
оденем? Конечно, давай оденем ей очки. Нет! Подожди, мы сейчас оденем очки, а потом мы наденем сосу и бутылочку дадим. Вот, смотри, какая она классная. Молодец. Все. И смена Сережи. Да. Наверное, как-то так. А, вот, точно. Смотри. Ух ты, какие у нее сережки. Кто ей все одел? Ты если бутылочку даешь? Молодец. Все, Все готово, она. готово. Красивая какая, да? Она прикольно будет. Soul Baby ее зовут. А вот нет, Baby. бери.